like to thank our host for giving me this opportunity to come talk to you. It's an honor for me to get a chance to do this. Прежде всего, я хочу поблагодарить организаторов за то, что предоставили мне возможность выступить перед вами. Для меня это большая честь. I'm also very honored to have Dima as my interpreter because he's been a friend for many years and this is an excellent opportunity for me. Я очень рад, что меня сегодня переводит Дима. Мы уже давно с ним знакомы и думаю, что все у нас получится. A short introduction. I was with NoTel on the plane from the very beginning. I was one of the I and several farmers initiated this program, and it's. Я немножко о себе расскажу. С самого начала No Deal on the Plains этой структуры я стоял у ее истоков. We just had our 22nd annual conference. Совсем недавно у нас прошла 22-я ежегодная конференция. Our conference started very much like this one. И наши конференции проходят вот очень похоже, как ваша конференция. We've learned very much in the last 20 years from mostly the farmers. За последние 20 лет мы очень многому научились, и в основном мы учимся у фермеров. I also have a business that once I retired, that I started. Когда я ушел на пенсию, я открыл свое предприятие. And that's the rainfall simulator that you'll see tomorrow. И мы занимаемся вот симуляторами осадков, которые мы будем показывать вам завтра. I'm located here in Kansas. Я вот отсюда, из Канзаса. This is where Paul Yasa. Вот эта желтая точка отсюда Пол Яса. And those of you that were here last year, this is where Rick Bieber lives. А те из вас, кто были здесь в прошлом году, та третья желтая точка это то, откуда Рик Бибер. And to give you an idea where we're located, associated with where we are today, there's Ростов. Вот с той стороны Ростов. And here's where we're located. А здесь мы. We have similar conditions. We're warmer at night. We have probably less rainfall. У нас более-менее одинаковые условия, не очень много осадков. And we don't have near as cold winters. И у нас не очень холодные зимы. I've been passionate about soil ever since I was a child. Вот еще с самого детства меня очень прельщала почва. I have nothing to sell you today. Nothing? Nothing to sell. Я сегодня ничего продавать вам не буду. I'm here to talk to you about your soil. Я буду разговаривать с вами о почвах. All I bring is a heartfelt message of things that we see around the world. Я привез вам как бы вот послание, с которым я стараюсь выступать везде, куда я приезжаю. And my hopes are that you'll gain a little bit of knowledge about what to look at and what your soils are telling you. И я очень надеюсь, что после нашего с вами разговора вы будете знать, на что нужно смотреть, и будете понимать, о чем говорит вам ваша почва. Many years ago, this could have been our farm. Много лет назад вот такое устройство работало на нашей ферме. Well, let's talk a little bit about our soil. Давайте поговорим о почвах. It's just a thin layer of minerals and organic matter on the land surface. Почва — это тонкий слой минералов, органического вещества на поверхности земли. And its main components, you've seen this before with Paul. Это основные компоненты почвы, вы их видели еще когда Пол показывал свою презентацию. However, we're going to focus on this portion of it right here. Я буду обращать внимание на вот эту часть. On the smallest part of your soil, the organic matter and the life that's in your soil. На вот эту вот незначительную часть, на органическое вещество и на те микроорганизмы, которые живут в вашей почве. We're going to be very basic about some of the things in your soil. Мы в общих чертах будем обсуждать вопросы, касающиеся почв. Because these particle size make a big difference in what happens in your soil
whenever we do anything with it. От размера частиц почвы зависит очень многое, в зависимости от того, что вы делаете с этой почвой. The structures that result from the development of the soil has a big impact in the way you farm and the results in your productivity. В зависимости от того, как вы ведете свое хозяйство, у почвы появляется своя структура, которая, собственно, и влияет на ваше производство и на вашу продуктивность. And we're not just going to be talking about the surface, we're going to be talking about the entire soil profile. И мы с вами будем говорить не только о поверхности, мы будем говорить о всем почвенном профиле. Let's take a look back. Давайте немножко заглянем назад. And how many of our soils were formed. Как вот формировались наши почвы. You have a lot of glacial soils in this area. Очень много ледниковых почв есть в этом регионе. And most of this material was transported in by the glaciers or moved around by the glaciers. Все эти частицы, они при формировании, они перемещались или формировались ледниками. This stone is about the size of a large truck. Вот этот вот камень, он такого же размера, как вот, скажем, большой грузовик. You can see the capacity of an instrument like this to move your soil. То есть вы видите, как эта махина, насколько она сильная, какие частицы она передвигает. These are also, this is another physical condition of the developed soil. Это еще одно состояние формирования почвы. These are all processes that actually erode your material to make a soil. И это фактически это все разные процессы, при которых перемещаются частицы, в результате чего формируется почва. В зависимости от ландшафта определяется, какой тип почвы будет у вас. Как видите, на таких крутых склонах слой почвы будет тоньше. The lowlands and the plains will have a lot thicker material. В низинах слой будет намного толще. Closer to the bases of the slopes will be a heavier, larger portion. А ближе к основанию уклонов будут крупнее частицы. And the farther away that you get from those slopes, the finer material you'll have. А чем дальше вы уходите от склонов, тем меньше будут частицы. The geological process is not always kind to a farmer. Геологические процессы не всегда добры к фермеру. As you can see, farm this would be a big challenge. Как видите, здесь заниматься сельским хозяйством было бы сложно. You can also see that there's many layers often laying on this geological process. И как видите, эта почва состоит из нескольких слоев. Our soil development didn't happen overnight. Формирование почвы не произошло за одну ночь. But one thing that you'll notice with all our soil profiles. Но вы, я думаю, заметите схожесть между всеми профилями. Is there's normally this dark layer near the surface. Обычно у поверхности есть вот этот вот темный слой. This is the layer that has the most interaction with all the sun, the water, and the organic matter. Это тот слой, где, собственно, и происходит взаимодействие с органическим веществом, с водой, с воздухом, с солнцем. And this is material that has been developed basically from the parent material below. И этот материал развивался из материнской породы, которая находится внизу. This takes years, thousands of years to happen. Для того, чтобы это произошло, требуется тысячи лет. You can see the rock gets disintegrated. Видите, материнская порода расщепляется. As that weathers down, then there's a live plant that actually can get started in that. По мере ее расщепления появляется воздух, и там же, в этих порах, в этих отверстиях, могут начинать расти растения. And the longer they survive, the more that they weather the process down. И чем больше мы ждем, тем больше, получается, идет вот этот процесс формирования. As you can see in these landscapes, there's many varied types. Здесь, на этой фотографии, вообще на ландшафтах, видно много разных типов почв. And the vegetation and the
ecology that's living on those surfaces determine the type of development that occurs. И растительность или то все живое, что живет на этой почве, определяет, какой тип будет формироваться. This interactive process is determines how productive that soil can potentially be. Этот процесс взаимодействия, собственно, и определяет, насколько продуктивной, плодородной будет почва. And as we're going through these slides, notice how much production, vegetative production, is on these soils. И по мере того, как вы смотрите картинки на слайдах, обращайте внимание, сколько всего живого произрастает на наших почвах. The unique thing about this is these are natural systems. Уникальность этого заключается в том, что это естественные системы. Look at the vegetative matter that is available there. Посмотрите, сколько всего здесь растет. And the quantity of biomass that is built in this system. И посмотрите, какое количество биомассы создала эта система. These are the same soils that we're farming. Это те же почвы, на которых мы с вами работаем. These processes have been going on for millions of years. Эти процессы длятся миллионы лет. This is a petrified tree. Это дерево уже древнее дерево. That was developed millions of years that have just been exposed in the desert. Оно долго вот лежало под как бы землей, а потом раскрылось. So our landscapes are constantly changing. Таким образом, это только подтверждает, что ландшафты все время меняются. Now I said our soils are developed under an erosive process. Как я сказал, почвы наши развивались за счет эрозивных процессов. However, they become degraded once that process, that erosive process, exceeds their development. Но если процесс этот эрозии опережает формирование, то почва ухудшается. Many of our agricultural systems are doing that. И, к сожалению, с этим сталкиваются многие фермеры. I also work for a soil conservation service in the United States. Я также работаю в службе защиты почв в США. And our goal was to try to stop the erosion and reduce the erosion. И одна из наших целей заключается в остановке эрозии или предотвращении эрозии. As you can see, the productivity of these farms are suffering. Как видите, уровень продуктивности этих ферм под вопросом. This is a grass crown. Это вот трава, ее как бы крона. And the erosion on this field was in an 8-hour period. И здесь показан процесс эрозии в течение 8 часов. This was a result of a major fire in a windstorm. Произошел большой пожар и очень сильно дул ветер. This is not a fire. This is actually what I consider tillage erosion. Это не пожар. Сейчас то, что вы видите на картинке, это то, что называется эрозия от механической обработки. Now, this is pretty seems pretty insignificant. Кажется, что ничего страшного. But the tillage processes are also very significant in how those particles are arranged on your soil. Но механическая обработка определяет, как частицы почвы будут распределяться по вашему полю. Now, during the last 40 years, it's estimated we've nearly one-third of our cropland has been abandoned because of soil erosion and damages. Вот здесь в цитате говорится, что за последние 40 лет около трети земель было покинуто лишь потому, что почва пострадала очень сильно от эрозии. As you can see, this is very damaging to our infrastructures as well. It's very expensive. То есть эрозия это не только плохо для поля, это еще и плохо для инфраструктуры, это дорого. We have to deal with the losses from our farms. Мы должны как-то справляться с теми убытками, которые терпит наша ферма. And we usually have to clean up the messes. А потом еще и убирать за этим приходится. Since the 1940s, much of our research has been based on chemistry. Еще вот с 40-х годов в основном все исследования концентрировались на химии. By being able to isolate different chemicals. Мы пытались произвести или изолировать разные химикаты. And our synthetic fertilizers.
и химические синтетические удобрения. It allowed us to put products on our fields to adjust yields. И теперь эти продукты, используя эти продукты, мы можем регулировать урожайность на своих полях. Or protected crops from insects and pests. Или мы можем защищать наши поля от насекомых, от вредителей. However, we didn't pay much attention to what the disruption was going on in those natural systems. Тем не менее, мы с вами не обращали внимания на то, как мы нарушаем естественную систему. And so now we have chemicals that we can protect our crops. We have fertilizers that we can boost our crops. Теперь у нас есть с вами химикаты, при помощи которых мы защищаем наши культуры. У нас есть удобрения, с помощью которых мы стимулируем наши культуры. But we're also still losing those soils from our fields. Но почву мы все равно продолжаем терять с наших полей. And as the soils leave the fields, so does the chemicals and the fertilizers. Вместе с почвой, уходящей с наших полей, уходят и удобрения, и средства защиты растений. As you can see, it also impacts the fisheries and the wildlife and the sea. Как видите, все эти процессы влияют и на рыбные хозяйства, потому что все это по рекам стекает в наши озера и океаны. Now, years ago, we tried everything we could to manage our soil loss. Мы уже годами стараемся найти способ предотвратить потерю почвы. But basically, the only thing we had was a structural practice to manage the way the water left the field. Но на самом деле у нас появились просто технологии, при помощи которых мы управляем содержанием воды в поле. The thing that we always ignored was the fact that the loss was happening on the surface of the soil, not from the field. И мы всегда игнорировали, что, собственно, сама проблема, она происходила именно на поверхности почвы, не внутри. It was beginning with the raindrop. И все начиналось с удара капли. Now tomorrow we'll spend much more time with this raindrop. Завтра мы с вами подробнее посмотрим, что же делают эти капли. As you can see, is that raindrop splashes the soil. Как видите, здесь капля упала на землю и разбросала частицы в разные стороны. The particles are loosened. Частицы открепились. And they go into solution. Превратились как бы в раствор. And that allows them to run off. И из-за этого этот раствор и наша почва утекли. Now we also estimate that 38% of the world's cropland has reduced soil or reduced water and nutrient availability. Также было определено, что в где-то 38% сельскохозяйственных земель снизилась доступность питательных веществ и вообще влаги. That represents 15% of our entire Earth's land area. И эти 38% это около 15% всей земли, всей поверхности планеты Земля. And that's has been degraded from our activities on the farm. И это мы испортили из-за своей деятельности. If we're going to remain productive with our farms, we have to be better. Для того, чтобы нам повысить производство на своих фермах, нам надо как бы улучшить наш подход. And one thing that I've learned in the last 22 years from our farmers. И кое-чему я за 22 года от наших фермеров научился. Is that you can be the most innovative people to solve a solution. Можно быть очень инновационным, можно находить разные варианты решения проблем. Sometimes we do things that we can never recover from. Но иногда мы настолько изобретаем, что потом исправить не можем.